Ой-ой, кажется, мамочка собралась меня постирать, потому что ей надоела шерсть по всей квартире. Но я не специально линяю, оно само. Врач говорит, что это из-за недостатка омега-3. Я ведь сама не вырабатываю этот компонент. А как раз омега укрепляет иммунитет, поддерживает здоровье тканей и сокращает линьку. На самом деле мамочка любит меня и знает об этом, поэтому добавляет мне в корм масло дикого лосося. Это отличный источник омега-3, а еще он без консервантов. С ним еда становится вкусненькая, я стала более активной и меньше линяю. Артикул на наш омега-3 мама тебе в описании оставит, а то у меня же лапки. Чмок тебе.